Он будь ваш, Горячих следах. Да, следы очень горячие. Мы сейчас разбирались с инспектором по удалению. Смешной эпизод. Поэтому можно комментировать до 58 минуты и после 58. Ну, образно говоря, первый тайм и потом... Видел потом. да, вот 8. только что мы с ним смотрели. Он мне рассказывал, что игрок не сыграл в мяч. Как мяч у него в ногах остался, это он мне не смог объяснить. Вот. Ну, но... было бы лучше, если бы камера была с той стороны, но... А ну и с той стороны хорошо видно. Игрок играет в мяч, а потом врезается в футболист, а и в мяч он он остается. Же, э -э -э -э. Ну давай, э -э -э. давай прокомментуй матч и потом запытаем. Так что так я буду комментировать говорит, первый тайм, который был, проходил полным нашим контролем. Мы контролировали мяч пытались создавать моменты, которые нам удался только на 46-й минуте. После наших потерь соперник выходил в хорошие контратаки, которые тоже, в принципе, заканчивались без ударов по воротам. Поэтому первый тайм, можно сказать, что мяч контролировался, но футбола как такового не было. То есть опасности возле ворот, что одной, что другой команды не было. А второй тайм кардинально поменялся возможно какие-то произошли причины в перерыве, но на котором мы не можем влиять, к сожалению. Возможно, мы не так бы возмущались сегодняшним удалением, если бы не такой же эпизод месяц назад с этим же человеком со свистком в Хмельницком уже больше месяца никак не могут разобрать, почему произошло удаление. У нас футболисты игры получше пропустил, а они все не могут разобраться, почему было удаление. Вот. Поэтому опять же этот же человек у нас были уже предпосылки. Мы как бы с футболистами разговаривали, что возможно такая же ситуация. Что самое смешное, практически на той же минуте все это произошло. А потом комментировать. Футбол закончился, пошли какие-то эмоции. Пошли стыки, единоборства, но без футбола. Потому что уже где-то можно понять и команду, которая ожидала такого исхода после перерыва. Вот. поэтому что-то комментировать по второму тайму особо мне нечего. Маску запутали. понимаешь, что видите, в Черноце на день города и команда должна была сделать Городу подарок. Ну, сейчас предлагайте нам не ехать. Не нет, приезжать нет. надо было. Что Или Так тогда -то надо было нам предупредить. Нет, предупредить надо было, что сегодня праздник, что нам, как вы говорите, ничего не светит в праздник и не выходить на футбольное поле. Да? Я так понимаю ваши слова. Нет, дополнительная даже, мотивация. Даже для так дополнительно, что мы не знаем, какая мотивация идет день рождения, рождения? был 3 числа. Знаю Женю, который у меня был в дубле, был в первой команде в Мариуполе. Знаю Женю. Вот. День рождения. Я все прекрасно понимаю. Но что сказать этим 18, которые ехали сюда. Которые, так сказать, автобус у нас сломался, мы там три часа простояли. Надо было сказать, что не надо ехать, потому что в Черновцева день города. И смысла нет, вы так хотели сказать? А нет? Ну, такая, а, -то зачем такой вопрос? А где она была в первом тайме? Дополнительная мотивация. Вы ее заметили? Дополнительную мотивацию в первом тайме? Ну, Плюс. До 58 минуты я что-то не видел, никакой мотивации. Может, у кого-то еще была мотивация. Это возможно? После перерыва мы эту мотивацию увидели, но не у команды. Поэтому, вудгасская Скажите, пожалуйста, как получилось, что вы сначала выиграли, не вы а потом проиграли? Вы две игры видели наши, да, да? И что вы можете по этому поводу сказать? Ну, я вас спрашиваю. Я на этот вопрос отвечал на пресс-конференции после первой игры, после второй. Спасибо. Пожалуйста. Когда команда 7-8 мячей не забивает с Вратарской, и... ну, сегодня как можно объяснить, что у нас Малей с трех метров не попал в пустые ворота в первом тайме. С Тернополем таких моментов было 7-8. Вот. Ты весь разговор. Где-то, возможно, футболисты посчитали после того, как мы эту команду в этом виде собрали, что после, после ряда побед посчитали, что все уже так но и будет дальше продолжаться. Мы перед Тернополем предупреждали, что совершенно другая будет игра. И за дорожным мы после игры разговаривали, что они по-другому перестроились и настраивались на нашу игру. Все. И сегодня с утра нам то же самое. То ваши слова нам сказали, по приезду на стадион нам сказали, что сегодня день города, сегодня праздник что нам здесь ничего не светит. Ну, как бы мы чуть-чуть в первом тайме постарались это, так сказать, не обратить на это внимание. Но после перерыва уже нельзя было на это не, не обратить внимание. Вот и все. вас вот. Я надеюсь, просто когда вы в Житомир приедете, у нас не будет дня города. Мы как в ноябре? Ну, в ноябре приедем, тоже будет день города или какой-то еще праздник. День ну, области не будет ну, никого. День просто... рождения у мэра, паэра. Мы не 40 работа. <свят> <свят> ну, то есть так и на возах с, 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 с вашим пониманием, тогда в Винице не надо приезжать. Что у меня как раз будет день рождения, тогда тоже получше, Тогда высветить э, в календаре дни рождения, да, и сразу же можно до, последнего тура расписать все игры, получается. Это смешно, конечно, но если бы не было так грустно, потому что сейчас. Может, судьба просто дала то везение, которое у вас было, когда вы в еще тренировали, когда вытянули игру? Вы посчитали, что, было, что, то было везение? Для Буковины? Нет, это ваше вашей ну, везение два мяча за три минуты. Везение было, что Шарко потом не забил на 93. Вот это было везение а везение, когда свой игрок после прострела забивает, в принципе какое же это везение. Это... Уровень такой футболистов, если так далеко заглядывать. Поэтому ну, сегодня, к сожалению, к сожалению, еще раз говорю, что к сожалению мы готовились играть по-другому, я думаю и хозяева готовы были играть по-другому. Вмешались люди, которые не должны вмешиваться, которые должны наоборот то контролировать. А, к сожалению, опять же, ну, на это мы не мы не можем повлиять. Ну, вы как хозяева можете повлиять, но я не думаю, что вы уж, уж очень сильно на это влияли. Просто опять же, может это уровень второй лиги такой, уровень судейства такой. Хотя, смотря что идет по телевизору, то тут можно долго обсуждать, и эта тема. А насколько будет футбол, столько она будет муссироваться, и, и никогда ничего не поменяется. Сейчас, Красава, мне, сейчас мне инспектор по, попытался объяснить, что раньше было плохо, а сейчас очень хорошо. Я так на него посмотрел. Я говорю, значит, когда вы судили, было очень плохо. Я имею в виду, вы понимаете, что такое плохо, да? Воздействие на судьи. А теперь вы тогда, можно сказать, были плохими, а сейчас вы стали инспектором, стали очень замечательными. Я говорю, вы хоть не смешите. Так, к сожалению, та тема, которую все тренера обходят, потому что это борьба с ветряными мельницами. Да, он сейчас мы попытались посмотрели, это удалили. Сколько людей, столько и мне. Нет, так сказать, у меня свое мнение, есть определенные правила. Он говорит со своей стороны, потому что он, это корпоративная этика, он и должен для этого его послали, чтобы он защищал тех людей, которые... Поэтому у нас своя точка зрения. У... Главный тренер, который здесь сидел для меня на время, тоже своя точка зрения. У всех своя точка зрения. Просто, к сожалению, иногда... Это всегда сказывается, так сказать, на тренерской карьере, на, тр... на карьере футболистов, но не на их карьере. Можно так сказать. Но согласитесь ли Вы с утверждением, что гол... Немтинова, особенно второй, это уровень премьер-лиги даже не Украины, это а уровень премьер-лиги Англии. А что именно Англии? я думаю, что Милан Как одного из сильнейших чемпионатов mm -hmm. на этой планете. Mm -hmm. Если бы он был футболист уровня премьер-лиги Великобритании, то он бы играл бы в премьер-лиге Великобритании. Это еще раз говорю, что я как бы, возможно, даже лучше, чем вы здесь присутствующие. Знаю Женю. Знаю, где он воспитывался, в какой школе он воспитывался, какие его дальнейшие были шаги. Хороший футболист, которому, считаю, не повезло, перейдя в мулец. вот, Так что надеюсь, что он вернулся домой и здесь обретет опять силы. И то, что это не футболист второй лиги, это безусловно. Ну, говорить об Англии. Так не рискнул бы. Поэтому, дай бог, чтобы у него было все хорошо, и он забивал не только нам такие мячи, но и другим соперникам. Уважаемые вам а Я нам час.